Во вторник вечером ресторан «Сильвер Мун» в центре Портленда жил своей привычной жизнью. Полированные бокалы звенели, отражая свет ламп. В воздухе смешивались ароматы свежеобжаренного кофе, пряностей и пасты, а тихие голоса посетителей создавали фон, похожий на негромкое шуршание волн. Атмосфера была спокойной, размеренной, почти ритуальной. Эмма Джонсон, молодая официантка, легко скользила между столиками, ее шаги были отточены, а движения изящны, будто она танцевала в невидимом ритме. Когда-то она выходила на сцену со скрипкой, но жизнь заставила ее оставить музыку ради работы. В ее жестах еще угадывалась память о былой профессии. Тонкие пальцы касались подноса с той же осторожной точностью, с какой когда-то прижимали струны. Ее инструмент уже давно пылился в углу квартиры, напоминая о несбывшейся мечте. За угловым столиком сидел Алекс Картер, миллиардер и основатель корпорации. Его костюм был безупречен, часы мерцали холодным блеском, но за этой внешней оболочкой скрывалась тень усталости. Он пил вино медленными глотками, почти не замечая вкуса. Для постороннего взгляда он выглядел символом успеха, человеком, достигшим всего, но внутри его преследовало чувство пустоты. Бесконечные сделки и цифры давно вытеснили из жизни что-то живое. Когда часы перевалили за 9, посетителей в зале стало меньше. Именно тогда взгляд Эммы случайно задержался на старой скрипке, висевшей на стене среди декоративных предметов. Потертое дерево, тусклый лак и слегка перекошенный гриф напоминали о прошедших годах, когда инструмент еще звучал. В порыве, который сама себе не смогла объяснить, Эмма сняла ее и прижала к плечу. Первая нота разлилась в тишине, словно тонкий луч света в сумерках. Разговоры стихли, вилки замерли в воздухе, даже бариста у стойки перестал протирать стакан. Музыка была не безупречна, струны немного фальшивили, смычок дрожал от долгого простоя, но в каждом звуке слышалась подлинная жизнь. Мелодия была светлой и хрупкой, похожей на воспоминания о детстве, на запах дождя в начале лета. Алекс поднял глаза, и что-то внутри него дрогнуло. Он привык измерять все в цифрах, искать смысл в процентах и отчетах, но сейчас вдруг ощутил, что давно разучился чувствовать. Музыка напомнила ему о потерянной способности быть искренним, о том, что когда-то приносило радость без условий. В звуках скрипки он нашел то, чего ждал — простоту, тепло и надежду. Эмма играла, забыв обо всем. С каждым тактом в ней оживало то, что она считала утраченной частью себя. И когда последняя нота затихла, она вдруг поняла — музыка еще не ушла из ее жизни, она ждала, чтобы ее вернули. Этот вечер стал для обоих точкой отсчета. Для Эммы — шагом назад к мечте, которую она решилась поднять с пыли. Для Алекса — напоминанием, что ценность жизни не в накопленном богатстве, а в том, что трогает сердце. Их встреча стала началом пути, где музыка вернула голос, а надежда обрела новый дом. Вот такая удивительная история. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, впереди еще много интересного.